Насколько важен отдых современному человеку, живущему в мегаполисе, и как лучше отдыхать? Мегаполис — это все-таки шумы, которые негативно влияют на качество жизни человека. А если у вас получается раз в недельку выезжать за город, побыть в такой тишине, в красоте, отдохнуть от шумов, быть в такой спокойной обстановке, то это, конечно же, только плюс для вашего здоровья, для нервной системы.